Песя, Песенька, ты куда-то просишься, да? Все? Ты туда идешь? Ну и умница, на изоляцию идет. Умница. Да, умница. Заходи, заходи. Умница. От хозяев самоизолировал. Песька, ты на самоизоляции, да? Смылся? Скрылся? На самоизоляции от хозяев, да? Самоизолировался котенок от хозяев. Ну да, Песька, спи, не будем тебе мешать. Да, тебе не интересно.